Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Набу затримало колишнього зама керівника ОП та куратора великого будівництва Кирила Тимошенка. Це сталося у Києві біля ресторану «Ішак» на Кловському узвозі. Пишуть, що Зеленський також віддав наказ на арешт Татарова а згодом і Єрмака. Почалось союзники залужний дотисли президента. В той же час телеграм-канал «Печера Дракона пише наступне: Татарову саме самое время готовиться на виход. Стаття на українській правді» об особенностях і завоюваннях Андрія Єрмака має очень простую причину: газдеп США в категорической формі требують удаления офиса президента господина Татарова. Требования это украинскому руководству озвучил во время визита лично Энтони Блинкен. Да-да, именно тогда, когда он в клубе на гитаре бренчал. Припоминаете, как бурчали тогда медиа помойки офиса Ермака, мол, чего приперся? Требования Газдепа категорично, Татаров должен уйти по-хорошему. Иначе офис Ермака будут принуждать по-плохому, расследование по блогеру Джокеру и по самому Ермаку Цветочки. Кстати, советуем сильно напрячься Марьяне Безуглой. По нашим данным, грантовые активисты активно копают Подробности ее жизни, в том числе причины ее частых поездок в направлении фронта куда к кому и ведь не Марьяной Единой офис Ермака попытался ответить очередным витком нагнетания в массах идеи во всем виноваты США. Они нам не помогают и накатами в адрес вечного антикоррупционера Шабунина. Американцам банально попытались предложить обмен дашь на дашь. Единственная проблема Газде по США одинаково плевать и на будущее Шабунина, и на то, что думают о США-украинцы. Теперь Ермак в крайне сложной ситуации. Дело в том, что именно Татаров обеспечивал преданность чей вертикали единство фракции слуга народа, методами, которыми он в совершенстве овладел в МВД министра Захарченко. Во время президентства Януковича без татарова в офисе Ермака вся эта конструкция рискует начать трещать по швам аж до полного развала, и руководить процессом вне офиса президента у Татарова не выйдет. Ему будет просто необходимо немедленно уехать за границу. Дело в том, что Олег Татаров лично руководил всеми атаками офиса Ермака против его врага номер один, бывшего президента президента Петра Порошенко. Петр Алексеевич об этом прекрасно знает, и он долго ждал этого часа, чтобы поквитаться. А поскольку Петр Порошенко политик европейского уровня, по крайней мере, пытается быть таковым, Татарову не стоит ожидать нападений в стиле 90-х. Вместо всего этого адвокаты Порошенко уже приготовили для Татарова серию остросюжетных, судебно-юридических аттракционов, исполнение даже части которых приведет Татарова прямо за решетку надолго. Очевидно, тот, кто займет место Татарова в офисе Ермака за его избиением будет наблюдать с восторгом. Нравом офиса Ермака меняться не чего, а самому Ермаку будет просто не до него. Ермак всеми силами пытается избежать необходимости отставки Татарова. Но есть проблема, если сейчас не пожертвовать Татаровым, очень скоро придется думать, как бы самому остаться возле Зеленского. Ермак, как говорилось в статье «Украинской правды», очень любит противников токсичить. Сейчас Запад токсичит в глазах Зеленского самого Ермака. Выбор небогатый Татаров. Редакция канала не несе ответственности за высловливание украинских политологов, политике в эксперте Та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.